Вопрос задал Арт Алекс. Цифровизация нарастает, в скобочках цифровой зверь. А как вожди впишутся в управление новой реальностью? Сам вопрос относительно цифровизации и так называемого цифрового зверя вводит, во-первых, и наших учащихся, да и самого Арт Алекса в то состояние паранойи, которое и создается вот этим самым цифровым зверем, о котором он не понимает и не знает, как, собственно, этот цифровой зверь функционирует. Для него, да, действительно, это зверь, и, соответственно, вожди, которые якобы вроде бы будут или уже есть, опять же, для Арт Алекса, никак не смогут этого самого цифрового зверя победить, поскольку он достаточно мощный. Вот так мы воспринимаем этот вопрос и сразу же заявляем: абсолютно неверное и неправильное понимание всего того, что, называется искусственным интеллектом, внедрение этого искусственного интеллекта в человеческую жизнь или в жизнь всего человечества, для чего он создается и каким образом он создается, это, конечно же, неизвестно никому из тех представителей народа, которые, не имеют допуска к пониманию всего того, как, собственно, и создается весь этот мир, с помощью каких систем исчисления. Так вот, весь искусственный интеллект, как мы знать должны уже все без исключения, и как должны понимать все без исключения, создан на базе обычной двоичной системы исчисления. Системы, которая включает в себя нолик и единичку. То есть, либо это истина, либо это ложь. И вот эта истина, ложь вместе замешивать в отдельные целые каскады определенных видов цифровых предложений, обрабатывается теми или иными процессорами и в конце концов выдает те или иные результаты в зависимости от того, какие исходные данные были заложены в ту или иную программу. Достаточно примитивная, достаточно неразвитая система для общего понимания мира. То есть двоичная система счисления, она выбирает отдельные плоскости из всей человеческой жизни, из всего того, где человек сумел себя проявить. И вот эта двоичная система счисления на этих двоичных плоскостях и создает некую иллюзию этого трехмерного пространства, которое и представляет собой некие, в нашем понимании, интегрированные в разных уровнях те же самые плоскости нашей трехмерной реальности. То есть цифровизация – это лишь попытка описать с помощью двоичной системы счисления отдельные плоскости трехмерной реальности. Именно трехмерная реальность описывается отдельными плоскостями двухмерной системы, которая заложена как раз в систему двоичного исчисления. Нолик, единица. Но есть еще и троичная система счисления, где кроме как нолик и единица существует еще и минус единица. И тогда уже становится ясно, что если единица это истина, нолик это правда, а минус единица это ложь, то таким образом и вся троичная система счисления может создать и общее понимание всей той трехмерной реальности, в которой мы, собственно, существуем. Но мы существуем не в трехмерной реальности, мы существуем в четырех- и пятимерной реальности, поскольку у нас уже есть и души, и дух. Поэтому относиться к троичной системе исчисления как таковой и понимать, что истина в ней заложена как
понимание того, что есть такое закон, а это троичная система, это трехмерная реальность, существует и проявляет себя непосредственно в субстанциальности. И эту же самую субстанциальность, как нам должно быть некоторым и известно, и выстраивают те, кто известен как архитекторы. Значит, сама матрица субстанциальности создана на основе троичной системы счисления и теми, кто известен как архитекторы? Именно архитекторы, те самые архитекторы, о которых уже в свое время говорили Вачовски в фильме «Матрица», в заключительной части, вот их блокбастера в третьей части. И именно Нео попадает к этому самому архитектору как бы в гости, и этот архитектор и объясняет, каким образом им же создавалась вот эта вот трехмерная матричная реальность, в которой проник сам герой. Но это трехмерная реальность, существующая в субстанциальности. И эта трехмерная реальность базируется на законе или истине, на некой правде, true, единички, и некой лжи, да, или минус единички. Здесь уже вопрос с выбором, то, как будет называться тот или иной бит информации, а вы понимаете, что он уже не бит, он уже будет троичным видом проявления представлен. Вот это и дает возможность понять общую картину, как создана трехмерная реальность этими же самыми архитекторами. При этом мы должны понимать, что и архитекторов кто-то создал. И создал этих архитекторов другой уже сверхархитектор, который, конечно же, сам уже сформирован на основе четверичной системы счисления. Выходит, сама система, то есть ее архитекторы нашей реальности, создана на основе четверичной системы счисления. Именно. Архитекторы и вся система – это та реальность, которая создается с помощью уже четверичной системы счисления, где четвертым понятием является, для нашего существования здесь, проявление души, для субстанциальной реальности проявление уже формальности, созданной и сформированной в течение определенных циклов времени. То есть все, что формально и все, что уже создано, является базой и основой для следующей, четвертой единицы, это четверичной системы счисления. Это довольно-таки сложный вопрос, если мы будем погружаться в субстанциальную реальность и пытаться эту субстанциальную реальность соединить с нашей реальностью, которая создана и на основе четверичной, пятеричной, шестеричной и семеричной системы счисления, основой которой семеричной системы счисления и создал Санат Кумара. Именно его ум функционирует именно в этой системе счисления. Поэтому говорить о каком-то там цифровом звере, который функционирует всего лишь на уровне второго измерения или на уровне двоичной системы счисления, как-то и не приходится совершенно, поскольку это относительно глобального Левиафана обычный таракан. Мы говорим о Левиафане, представляя о Санат Кумары, а непосредственно говоря о таракане, мы говорим о том или ином приложении, которое может быть вмещено в некую систему искусственного интеллекта и которое может быть использовано все теми же людьми. И если троичная, четверичная и та же пятеричная система счисления, которая действительно может быть реализована на тех или иных
энергетических компьютерах в субстанциальной реальности, используя те или иные возможности инопланетян, которые в этой же субстанциальной реальности себя уже довольно активно проявляют, то в нашей реальности эта четверичная, пятеричная, шестеричная системы счисления совершенно по-иному должны восприниматься каждым из учащихся. Ибо говоря о четверичной системе счисления, мы говорим о существовании в человеке уже души, а о пятеричной системе счисления, о существовании духа. В то время как троичная система исчисления для этой нашей реальности, она себя замыкает не на существование закона, как это в субстанциальной реальности происходит, а на существовании кона, то есть совершенно иного восприятия базовой истины, как создана здесь вся наша реальность. Та реальность, в которой мы действительно функционируем, где мы действительно все живем. И здесь кон, как вы понимаете, он отличен от закона, который функционирует в субстанциальной реальности. И мы вам уже это показывали и доказывали много раз, объясняя, что все те явления, физические явления, которые сегодня исследуются многими учеными, до конца таки не могут быть ими понятыми только лишь по одной простой причине. Они рассматривают эти явления как локально существующими здесь, в нашей реальности. И электрический ток, и магнетизм, и проявление огня, и другие виды, гравитация, как мы говорили, и другие виды явлений есть не что иное, как проявление в нашей жизни, существование и субстанциальной реальности, и той реальности, которая находится выше всего того мира, в котором мы присутствуем, выше на уровне своих же собственных вибраций, на уровне проявления уже энергии второго луча. И здесь, в таком понимании, нам уже совершенно иначе нужно воспринимать весь тот мир, в котором мы живем. И только вожди и никто другой это могут понять и это могут внедрить. Только эти вожди могут тараканов, как мы называли, образ этого самого цифрового зверя, которого так боятся многие из людей. Так только вожди могут этих тараканов построить таким образом, чтобы они действительно были полезны, а никак не вредны самому же этому человечеству. И только исходя из того, как на самом деле проявлен здесь кон. Кон в виде существования нашей промежуточной реальности между той реальностью плюс Вселенной и минус Вселенной, куда будут и стремятся некоторые из довольно-таки проявленных негативных личностей, проявленных, опять же, в нашей истории и существующих в субстанциальной реальности. Только таким образом, в общем виде, можно не бояться этого самого цифрового зверя, который никак не является страшным. Он является довольно-таки сегодня еще примитивным орудием, которое создает человек только лишь для того, чтобы на основе опыта его существования здесь, на нашей планете, чтобы избавиться от многочисленных выборов, которые вынужден пока что делать еще неосведомленный, необученный, необразованный человек на базе этого самого опыта, лишить его выбора, который в любом случае может быть и будет неправильным. Эта цифровизация, она лишает человека права на ошибку, она дает ему право только на правильное решение, на правильную его жизнь. Если некоторые люди все еще надеются, что они так и дальше будут продолжать жить в этой жизни и будут все так же находиться в постоянном состоянии выбора между тем или иным
проявлением формы, то это величайшее их заблуждение, ибо для людей уготовано совершенно иное будущее. Для людей уже нет необходимости выбора в будущем, поскольку выбор не будет касаться форм, выбор будет касаться качества. А, как вы понимаете, для человека, именно человека, тоже не существует выбора между ненавистью и любовью. Конечно же, он всегда будет выбирать любовь. И, конечно же, для этого же человека не будет никоим образом выбором между то, что является планом, и то, что является хаосом, между тем, что проявлено через дух, и тем, что проявлено через понятие дифференциации всего этого мира и разделения на множество его частей. Конечно же, он будет избирать и выходить на уровень понимания, что есть такое дух. То есть мы говорим, что будущее для вождей уже четко проявлено и для них понятно. Для них этот самый цифровой зверь, это самый искусственный интеллект является помощью, только лишь помощью для того, чтобы с ее участием можно было бы дальше уже безошибочно выстраивать реальность нового типа, не допуская все тех же ошибок, все тех же наступаний на грабли, которые прописаны в нашей истории и которые должны быть известны многим, кто, опять же, эту историю когда-то, изучал.